Зачастую мультфильмы представляются нам детским развлечением, которые смогут нас развеселить. Ну или на крайний случай расскажут интересную историю с правильной моралью. Только вот сегодня мир ушел далеко вперед, что позволило авторам развязать руки и создавать новые виды анимации, которые явно не каждому по вкусу. Если вы привыкли к базовым мультам с красивой рисовкой, внятным сюжетом и доброму юмору, то вы смело можете выключать видео. Однако это не отменяет того факта, что вам все же может понравиться новый вид мультов, которые вы раньше никогда не видели. Ведь я подготовил для вас 10 самых шизанутых мультсериалов, которые когда-либо видел свет. Приготовьтесь к безумию. Возможно, сегодня ваши мозги вытекут наружу. Начнем с самого сумасшедшего мультсериала – «Супертюрьма». Вернуться домой. Тюряга. Авторы идеи Кристи Каракас, Стивен Уорбрик и Бен Грубер. При первом же взгляде на то, что здесь происходит, у некоторых может вызвать судороги, рвотные позывы, потливость, набухание, учащенное сердцебиение, и именно поэтому весь выпуск будет зацензурен. Если вдруг у тебя появилось желание посмотреть ролик без цензуры, а там есть на что посмотреть, то милости прошу на Бусти. Там ты можешь посмотреть его без цензуры, а также он вышел намного раньше. Супер Джейл или Супертюрьма – это не просто мультфильм, это анимационная бомба. Все здесь так и нарочит поломаться, согнуться, прыгнуть на тебя. Каждая серия как картина, которую нарисовал кто-то очень талантливый, но слегка поехавший. Ты понимаешь, что ты поехавший уже, все. В мульте есть насилие. Очень много насилия. Как поговаривал Алекс Деларж, старое доброе ультранасилие. Этот напиток обостряет ваши чувства и готовит вас к ультранасилию. Но оно такое театральное, что ли. А персонажи — это что-то. Надзиратель — это просто ходячий хаос, и я обожаю его энергию. Джаред – его помощник. Вечный нытик, но в нем есть что-то такое, что-то родное. Напоминает того чела со двора, которого все пинали. О, двойной толстбургер. Что-что? Прежде на гражданке я ел такие каждый день, и мне все было мало. И Алиса. Ох, это женщина-загадка, которая одним взглядом может заставить тебя замолчать. Не бойся. От боли ты просто сойдешь с ума. Они все такие живые, такие странные, что ты невольно начинаешь к ним привязываться. Надзирателю, очень нравится Алиса, несмотря на то, что она трансгендер. Хотя если учитывать, какой он поехавший шляпник, то ничего удивительного в этом нету. Левый на копчик, правый на шары. Ну и, наверное, один из самых запоминающихся персонажей – это Джейлбот. Выглядит как прародитель Биму из Adventure Time. Он обладает удивительной способностью адаптироваться к любой ситуации. Может трансформироваться в самые разные формы, от гигантского молотка до летающего дрона. Это делает его непредсказуемым и опасным, но в то же время комичным. Ведь его чрезмерное рвение часто подчеркивает абсурдность происходящего в сериале. Сладкая вата. Есть здесь и еще некоторые повторяющиеся персонажи, но они не сильно запоминаются, поэтому мы их пропустим. Супертюрьма открывает нам глаза и показывает, что творчество не обязано быть аккуратным или понятным. Оно может быть диким, нелепым, даже пугающим и все равно цеплять. Спальная машина. Бай-бай. Впервые я наткнулся на мультсериал совершенно случайно. Я смотрел какие-то подборки новых мультсериалов и... Я посмотрел одну, и меня засосало. Это было настолько странно и непонятно, что притягивало твое внимание посмотреть все. Я так и сделал. Серия идет около 10 минут. Однако долго такое смотреть очень тяжко. Если не остановитесь, то передоз вам обеспечен. И тут он спихнул маму и Люка с папиной яхты. А как он выглядел? Он выглядел вот так! Дальше второго сезона я добраться не смог и сильно жалею об этом. По описанию там сюжет становится более важным, но это не точно.
Мульт не для всех, но точно для тех, кто любит, когда анимация бьет по глазам и мозгу одновременно. Большое спасибо Бустеру за подписку. Очередной мультсериал, который разорвет ваши глаза в клочья динамикой, происходящей на экране. Король Звездный Король! Визуально King Star King или Король Звездный Король — это атомный взрыв на фабрике красок. Для меня было удивлением, что сделан он в Adobe Flash, ведь добиться такой проработки довольно сложно. Мой гипно-развращающий луч забабахает вас! Анимация здесь выглядит как психоделический трип, кислотные цвета, странные образы и море деталей. Это не просто анимация, а какой-то грибной путь. Его часто сравнивают с супертюрьмой за схожий шизоидный стиль, но King Star King еще более дерзкий и непредсказуемый. Воу-воу-воу, это горячая сучка! Также здесь сделан большой акцент на сексуализированные сцены, которые вот-вот доведут тебя до предела. По сюжету, да, он тут есть, точнее завязка сюжета. Так вот, сюжет рассказывает о межгалактическом воине по имени King Star King. В интернете его прозвали He-Man на спидах. Этот парень был на вершине мира или вселенной, пока не соблазнил Белоснежку. За это его скинули с небес, и теперь он работает поваром в захудалой закусочной. Чтобы вернуть свое божественное положение, ему нужно побороть свою амнезию и одолеть злодея по имени Spring Bunny или Весенний кролик. Ты разве не помнишь? Возможно, это поможет. Я начинаю вспоминать. Звучит как героическая сага, но на деле это хаотичная смесь абсурда и безумия. Все это было показано в пилоте, который довольно хорошо приняли зрители. В сериале полно колоритных персонажей, которые стоят упоминания. Ханк Ваффлс – самый пошлый чел из всех, он вечно ищет свою любовь. Гарблс – ходячая жопа в панировке. Пузо – Дональд Дак, но если бы он был волшебником, сидящим на зельях. В 2023 году вышел специальный выпуск, где King Star King предстает в новом образе. Он теперь средневозрастной мужик, работающий в Amazon. Он отправляется в приключения, чтобы спасти свою семью. Неожиданный поворот для такого дикого персонажа. Да и сама анимация выглядит чуть более блекло, чем оригинальный мультсериал. I'll be waiting for you in the love nest. Goodbye to you too, have a chip. Многие снова разошлись в своих отзывах по поводу мультсериала. На различных агрегаторах можно найти отзывы вроде «это психоделический шедевр» или «трэш, от которого невозможно оторваться». Показывает то, что это настолько плохо, что аж круто. Если ты готов выдержать эпилептические припадки и набухание в области паха, тогда мульт тебе очень зайдет. Эта жрачка была крышесносной. Я просто тащусь от этого дерьма, еще и с говядиной. Следующий мультсериал называется Smiling Friends, и он будет чуть попроще, нежели два предыдущих. Мульт рассказывает о приключениях сотрудников небольшой компании Smiling Friends Incorporated, чья миссия заставить людей улыбаться в самых абсурдных и сюрреалистичных ситуациях. Привет, малыш, как поживаешь? Привет. Главные герои — это циничный Чарли и оптимистичный Пим. Им помогают коллеги Алан, Глеб и их эксцентричный босс Мистер Босс. Привет! В «Задорных друзьях» максимально разнообразная анимация. Она скачет от 2D к 3D, а потом вдруг стоп-моушен или ротоскопия. Именно поэтому в президенты баллотируется мистер Лягуш. Америке нужен спокойный и надежный лидер, который сделает Америку безопасной, процветающей, сильной. Создатели Зак Хейдл и Майкл Кьюсак будто смешали все стили в блендере и сказали: ну норм. Все легко объясняется, ведь это их поклон старому доброму Newgrounds, где они начинали с флеш-мультов. Кто-нибудь вообще помнит этот сайт? Если да, то пиши, чем ты там занимался. Я по большей части, конечно, играл во флеш-игры, нежели смотрел мульты. Кстати, сайт существует до сих пор и регулярно обновляется. И я плачу не из-за фильма. Я плачу, потому что не могу лицо сделать нормальным. И я не знаю, что делать. В большинстве своем весь сюжет держится на харизме главных героев. Имею в виду Чарли и Пима. Желтый ведет себя как старый, уставший от жизни циник.
Пим же, наоборот, оптимистичен и всегда видит светлую сторону жизни. Какими бы они ни были, к ним испытываешь какую-то странную эмпатию, которая дает надежду на светлое будущее. Стиль, который используется в мультсериале, преимущественно австралийский, соответственно и юмор здесь австралийский. Он включает в себя грубость, сарказм, социальные комментарии и отсылки к поп-культуре. Вкалываю в яйцо свой ДНК в своей злой лаборатории! Анимация также отличается от того, что мы привыкли видеть, собственно говоря, как и все представители ролика. Важно упомянуть, что Майкл Кьюсак сделал еще один мульт, плюс-минус похожей тематики. Называется он «YOLO. Кристальная фантазия». Фанаты теперь ищут связи. Вдруг Smiling Friends — это альтернативная реальность из YOLO. Австралийский вайб в обоих шоу как бы намекает на этот факт. Вышло 2 сезона, и я посмотрел с большим наслаждением. Ну, а мы переходим к следующему мультсериалу. Двойной кубок, это будет двойной кубок. Все запойте эту песню, ведь в отеле будут вместе. «YOLO. Кристальная фантазия» — это еще один мультсериал Майкла Кьюсака, который очень похож на «Задорных друзей». Однако здесь у нас чуток другое. Она не против. Загрузить. Две австралийские тусовщицы Сара и Рэйчел хотят весело провести время. Они постоянно находятся в поисках новых ощущений и позитива в странном городке Вуллонгтоне. Кстати, это реальный австралийский город. Сара желает найти любовь, а Рэйчел жаждет хаоса. На своем пути они встретят странных существ и чудаковатых странников. Другими словами, здесь будет происходить вакханалия австралийского вайба. Сара! Сара! Да! Все началось, как ни странно, с короткометражки на ютубе. Этот видос собрал более 10 миллионов просмотров, что привлекло внимание Adult Swim, после чего канал заказал полноценный сезон из 8 эпизодов. На данный момент вышло вообще 3, но, к сожалению, на русском 2 и 3 что-то вообще не видать. Хотя 2 сезон вышел еще в 2023 году. Бесплатную футболку Tame Impala. Футболку Tame Impala. Некоторые фанаты считают, что сюрреалистичные элементы сериала отражают реальные жизненные проблемы. Например, Сара в поисках любви и стабильности может означать стремление к самореализации, а хаотичное поведение Рэйчел – это бунт против ожиданий общества. Вообще, эти две тёти выглядят как две закадычные подружки, которых ты мог повстречать абсолютно везде. Ты тупая, Сара! Сраный ад, Сара, ты как всегда. Господи, Сара! Ты такая тупая, Сара, такая тупая! Ну ладно, до скорого! В большей степени они, конечно же, являются архетипами друг друга. Их дружба и конфликты могут быть интерпретированы как внутренний диалог, который в итоге учит каждого из них чему-то новому, дабы не совершать снова те же ошибки. Хотя кому я пытаюсь это объяснить? В мульте это вообще отходит на 10-й план. Самое важное в нем это все же юмор и анимация, которая как раз и удержит внимание зрителя. Я королева ультрафиолет. Я типа чертик после прихода, только здоровенная и женственная богиня. Ладно. Ныряем в самую безумную кроличью нору в мире анимации для взрослых. И нет, это не Рик и Морти, нет, это не Южный парк, и это даже не хентай, который ты смотришь втихаря от всех. И что впереди, обязательно узнаем. Французский мульт, где сексуальное образование встречается с розовым хомяком и его, скажем так, выдающимся достоинством. Приготовьтесь, будет жарко, странно и немного неловко. Нам тоже нужно уничтожить в себе эти сексуальные паттерны, чтобы никого и никогда не угнетали из-за их пола, гендера, расы или религии. Если в предыдущих мультах акцент на сексе был минимален, то здесь темы секса стоят на первом плане. Мультсериал был создан в большей степени как обучающий материал на тему секса и всему сопутствующему. Простата располагается под мочевым пузырем и около прямой кишки. В ней содержится семенная жидкость, главная составляющая спермы. Все здесь показано с максимальной детализацией, что аж иногда кажется, что попал на Pornhub в категории анимация. Немного о героях этого великого эпоса. Писькаду. Главный герой – розовый хомяк, бисексуал с пенисом размером с его самооценку. Доктор Киска. Единственная адекватная из всей банды. Есть в ней что-то такое, от чего я не могу отвлечься.
Не пойму, что именно. Ну и еще она такая прям супергероиня, которая не забудет сказать в конце серии: «Ребята, давайте предохраняться». Попробуем-ка это. Стимуляция номер 2. Срань господня, трижды вывернутая наизнанку. Стимуляция номер 3. Стимуляция номер 4. Буффало, буйвол с телом качка и пипиркой меньше моего мизинца. А еще есть Элвин, бывший Кевин, белый медведь, который сменил пол. Хоть здесь и показаны странные и порой абсурдные ситуации, однако самая странная серия из всех, на мой взгляд, это серия про Октоберфест. Первый сезон, 4 серия. Если ты особо впечатлительный, то я не советую тебе открывать эту серию, так как здесь во всей красе показаны, если так зайти издалека, оргия с золотым дождем и капрофилией. Есть и еще одна интересная серия. Она тоже безумная, но не настолько сильно, как Октоберфест. Последняя серия первого сезона. Если вкратце, то Писька Ду разносит планету своим гигантским причиндалом. Это почти полная пародия на аниме Акира, но с розовым хомячком и без цензуры. Писька Ду, просто дай мне вылечить тебя. Довольно! Ну а второй сезон был создан благодаря донатерам на Кикстартере, которых увековечили в первой же серии. Однако! Где величайшие секс-войны всех времен соревнуются в попытках заставить кончить великого Квантикса. В интервью режиссер Ив Бижерель, в народе его больше знают как Балак, он рассказал о том, что его главной целью было продвинуть позитивное отношение к сексуальности и бороться с предрассудками, нежели просто выставить на показ жесткую пошлятину и прикрыться детским мультиком. Нет, именно поэтому Письку Ду нужно воспринимать всего лишь как часть нашей с вами жизни, о которой все молчат и боятся заговорить. Внимание, содержание мультфильма может показаться оскорбительным. Раздевайся. В эфире «Приключения Большого Джеффа». Охренительно! Мультсериал сделали те же ребята, что и Уоллиса и Громита, но с рейтингом 18+. Ну и еще его запретили в России из-за пропаганды всего плохого. Ну да и как там, парни? За тобой, Джеффри. Все, дошли. Главный герой – Большой Джефф, австралийский нудист, который обожает кататься на роликах, слушать хиты 80-х и подтягивать холодное пивко. И вместе с друзьями он попадает в такие странные ситуации, что предыдущие мульты тихонько курят в сторонке. Хотя куда уж хуже, мы ведь тут собираем все самые сладкие сливки анимации. Бородатая женщина, честно. Кеф, у тебя правое яйцо торчит. Сюжета тут как такового нету. Каждая история не связана и больше представляет собой короткий скетч на тему. Сериал создали Aardman Animation, британские мастера пластилиновой анимации. Обычно они лепят добрых и милых овечек с изобретателями, так что Большой Джефф – это их родственник, о котором не принято вспоминать в обществе. В основном здесь снова используется австралийский юмор и анимация. Только они обладают такой возможностью стебаться над устоявшимися стереотипами. Вышел всего один сезон, который насчитывает 10 серий. Все они идут не больше 2 минут. Да-да, чуть меньше 2 минут. Этого как раз достаточно, чтобы посмотреть сезон залпом и не чокнуться. Давайте немного убавим уровень психоза, ведь у меня для вас следующий странный мультсериал. Однако он выглядит более привлекательно, хоть все еще может кого-то шокировать. Братья-потрошители. Ворвался мультсериал на экраны в 2001 году на Fox Kids, но быстро сказал «до свидания» после одного сезона и 13 эпизодов. Почему? Потому что каждая серия стоила 400 тысяч вечно зеленых. Это как если бы вы решили купить себе танк, чтобы ездить за хлебом. Круто, конечно, но кабина треснет. Позже шоу переехало на Adult Swim, где наконец-то смогло показать свои самые поехавшие моменты. Наши супергерои спешат изменить мир к лучшему. Им по 40 лет, и они готовы на все ради достижения своих целей. Бытует мнение, что в этом возрасте у мужчин начинает свистеть фляга, ведь кризис среднего возраста делает с людьми страшные вещи. Держи, приятель, и не обижайся.
С главными героями случилось не только то, что они попали в кризис, а еще какой-то сдвиг по фазе и явно не слабенький. Теперь же братья-потрошители патрулируют улицы на правах хозяев города. Преступники их не боятся, а скорее потешаются над ними. Но наши супергерои не из трусливых. Они готовы доказать всем, что могут за себя постоять и защитить честь родного города. А здесь что ты прячешь? Какие жирные складки подмышечной плоти. Важно упомянуть, что у них есть еще один брат, Джимми. Если так помягче выразиться, он немного туповат. Создан он из общей ДНК каждого из братьев. Этот парень – ходячая катастрофа. Он как тот чел из видео, который льет воду на кипящее масло. 3! Но его любят, потому что без него было бы слишком скучно. Как вы уже могли заметить, что он очень сильно похож на мульт Рен и Стимпи. А все потому, что создатель у них один и тот же. Джон Крифсалуги, Джон Крифалуси, Крифалуччи, Джон... В общем, будет Джон. Изначально у него был план создать полнометражку о самых мужественных мужчинах, еще в 90-х. Но проект задушили продюсеры, и он превратился в мультсериал. В комиксах сюжет куда важнее рисунков. Что? Да, «Братья-потрошители» максимально адекватный мульт по сравнению с предыдущими. А если сравнивать со следующим мультсериалом, то это прям как огонь и вода. Ну а теперь держитесь. Наверное, самый шизанутый мультсериал, который я когда-либо видел. Если ты видел более шизанутый мульт, тогда пиши его название в комменты. Встречайте, мистер Пиклз. Это шоу вышло в 2014 году и продержалось 4 сезона, до 2019. Создали его два гениальных безумца – Уилл Карсела и Дэйв Стюарт. Я попиваю майонезик. Это вряд ли пойдет тебе на пользу. Он низкокалорийный, я же ведь на диете. Представьте, обычная американская семья Гудман, маленький городок Олдтаун и их пес – мистер Пиклз. На вид милый бордер-колли, а на деле серийный убийца с сатанинскими наклонностями. И только дедушка Томми, этот вечно ворчащий старик, знает правду. Остальные же просто думают, что он хороший мальчик. Спойлер, это не так. Что ты думаешь об этом, мистер Пиклз? Оу, мистеру Пиклзу просто не терпится. Мультсериал сочится огромным количеством жестоких сцен. Иногда кажется, что он именно из них и состоит. Сюда также не забыли прикрутить похабщину, чтобы возрастной рейтинг пробил небеса. Как по мне, это все выглядит очень круто и смело. Надо же понимать, что это всего лишь анимация и художественный вымысел, который приносит больше черного юмора в наши серые будни. Когда, если не при просмотре, взглянуть на весь этот хаос и поржать над безумием происходящего? Ты что здесь делаешь? Да ладно, мне нужно просто маленькое местечко у задницы. О, какого? О, нет, волосы на спине. Пути назад нет. Люди либо обожают мистер Пиклз, либо бегут от него как от налоговой. Фанаты в основном пишут, что это идеальная смесь абсурда и черного юмора. Но есть и те, для кого этот мультсериал оказался слишком жесток. Ну а если сцена с бензопилой и фетиш оргии не шокируют, тогда поздравляю, у тебя очень устойчивая психика. В некоторые моменты, когда мистер Пиклз разговаривает, можно услышать скрытые сообщения. Какие? Не скажу, идите сами разбирайтесь, лентяи. Ладно, на самом деле нам повезло с озвучкой, и многие, кто озвучивал, как раз и переводили эти демонские возгласы в понятную речь. Безбожный парнокопыт, ты теперь я ваш повелитель. В интернете гуляет теория о том, что Пиклз на самом деле не злодей, а ангел во плоти, который спустился к нам и наказывает плохих людей за их проступки. Хотя, на мой взгляд, он просто поехавший гудбой, который чуток увлекся. Постой, ты внезапно научился говорить? Не, я всегда умел. Самое интересное, на мой взгляд, это секретное логово мистера Пиклза. Скрыто оно под землей, вход в которое ведет через его будку. Логово представляет собой лабиринт слабо освещенных туннелей и камер, каждая из которых наполнена мрачными деталями. Стены украшены жуткими трофеями, отрубленными головами, ободранной кожей и другими зловещими напоминаниями о жертвах. В воздухе витает запах тлена, а по коридорам раздаются стоны заключенных, создавая атмосферу ужаса. Также здесь находится особая комната. Комната Стива. Он что-то вроде домашнего питомца мистера Пиклза.
В отличие от всех остальных залов, эта комната чистая и уютная, с кроватью, игрушками и личными вещами. Стив, человек, одетый в костюм Гимпа, ведет себя как собака и получает от мистера Пиклза определенную заботу, что делает его комнату единственным нормальным местом в этом аду. Важно упомянуть, что выходил спин-офф мистера Пиклза. Там шла речь про шерифа, который очень сильно понравился фанатам. Назвали мультсериал «Мама назвала меня шерифом». Мама назвала меня шерифом. Мама назвала меня шерифом. У спин-оффа очень классная история появления. Премьера мульта была хитро замаскирована. Первый эпизод показали сразу после финала «Мистер Пиклз». Причем без анонса, как будто это просто еще одна серия оригинального шоу. А ну не с места, грабитель! Ты там как, в порядке, Карл? Карл крут. Шериф – невероятно наивный и инфантильный мужчина, который патрулирует Олд Таун, а также он часто попадает в абсурдные ситуации. Его сопровождает помощник Стэнли Гудман, да, отец Томми из оригинала, а также диспетчер. В сериале появляется много знакомых лиц из оригинала, включая Томми, его маму Беверли и деда Генри. Но теперь они играют второстепенные роли. Ты разве не должна работать? Но мне нужен подарок для мамы. А, точно, держи. Он идеален. Если мистер Пиклз был полон жестокости, крови и черного юмора, то «Мама назвала меня шерифом» смягчает тон, делая акцент на глупости и дебилизме. Шериф вечно пытается поддержать порядок в городе, но его решение обычно приводит к еще большим проблемам. Ну и гонка, а? Я очень люблю старые вещи. Как насчет того, чтобы я сдула пыль с твоего антиквариата, а? Хоть оба мультсериала окончательно завершились, есть шанс на возвращение старых героев. Тем более, учитывая культовый статус мистер Пиклз. Возможно, когда-нибудь мы все же увидим возвращение в Олд Таун. Будь то комикс, еще один спин-офф или короткометражка. Кстати, насчет короткометражки. Уилл Карсела создал рекламный ролик для воды Liquid Death с новым персонажем Murder Man. Find out on the adventures of Murder Man. После выхода ролика в сеть он просил фанатов о поддержке, чтобы продюсеры обратили внимание на идею, дабы они профинансировали проект. Увидим ли мы еще что-то в будущем или нет, покажет время. Если ты уже 10 лет пытаешься найти мультсериал, но никак не получается, то именно для тебя создана группа в телеге. Мы там ищем мультфильмы по описанию. Переходи, мы постараемся тебе помочь. Также можешь подписаться на мою личную телегу, там выходят новости канала и не только. Совсем немного расслабимся, но не настолько, чтобы уж совсем облегчать. Следующий мультсериал называется «Шоу Пьяного Ворона». Пьяный ворон. Пьяный ворон представляет. Основан на комиксе Макис. Если посмотреть на страницы, то анимация здесь один в один, как в комиксах, только с применением 3D. Сюжет вертится вокруг двух главных героев – хороших друзей, пьяного ворона и ирландской обезьяны. Ах, пьяный ворон, прости. Ворон – депрессивный и суицидальный алкоголик, и дядя Габи – эгоистичный и пьющий ирландский бибизян. Они постоянно сталкиваются с приключениями, включая войны с французами, которые изображаются как аллигаторы. Зачастую именно алкоголь и становится причиной всех безбашенных и веселых приключений двух лучших друзей. Тяга к женщинам, полнейшее отсутствие здравого и трезвого смысла, постоянный пьяный угар – вот залог отличной и веселой жизни для наших героев. Кроме того, мультсериал буквально пропитан сарказмом и иронией. Юмор тут для взрослых, без скидок. Кровь, кишки, пьяные выходки. Здесь собрано все, что нельзя показывать детям. Анимация выглядит как старый мультик 50-х, но с душой пропитого панка. Опьянение худшее из ощущений. За исключением всех прочих. Ром льется рекой, французы стреляют, а ворон каждый раз пытается себя прикончить. И да, это может быть забавным. Хоть мультсериал и закончился всего одним сезоном, фанаты все еще жаждут продолжения или хотя бы какого-нибудь дополнительного материала по франшизе. Однако по всем источникам чего-то подобного ждать точно не стоит. Дантист-растворитель? Алло, со страховым полисом принимаете? Не принимаю. Последний мультсериал в нашем списке шизомультов. Ксавьер,
ангел-изменник. Ксавьер, ангел-отступник. Итак, представьте себе существо, будто его слепили по пьяни в редакторе персонажа. Он бродит по пустыне и вечно бормочет что-то себе под клюв. В чем смысл жизни? Может, мы просто кусочки мяса в космическом борще? Судьба, предназначение, судьбоносность. Главного героя зовут Ксавьер. Он типа философ и, видимо, ангел, если ангел выглядит как результат неудачного эксперимента с козой. Сериал — это 2 сезона чистого абсурда. 20 эпизодов по 11 минут, где каждая серия как кислотный трип, начинающийся без предупреждения. Снова здесь появляется насилие, кровь, секс. Ну а шуточки как раз под стать подборке мультов. Первым делом в мульте тебя цепляет 3D-шная анимация. Она выглядит как старые видеоигры, которые еле тянул твой Pentium 4. Нет. Эта машина даже рядом со мной не была. Однако не только анимация цепляет зрителя, но и философские рассуждения Ксавьера. Они абсурдны, безумны, казалось бы, бессвязны, хотя на самом деле в них есть доля истины, которую дано постичь не каждому. Да, поработи ветер. Сделай это, бездушный тип. Свали от меня. Да, все это звучит как бред, но вам просто нужно принять все как есть. Это часть шоу, в которое нужно влиться и прочувствовать весь вайб. Тогда осознание всего юмора и посыла вам сразу станет понятным. Ксавьер ищет свои корни, сталкиваясь с абсурдными ситуациями, такими как столкновение с местными жителями и попыткам раскрыть тайну своего происхождения. Рассказывать вам больше нету смысла, так как мульт надо смотреть самому. Я специально подготовил эту подборку шизанутых мультсериалов, дабы подготовить тебя к новому выпуску забытых мультсериалов с канала Adult Swim, чтобы ты знал, чего ожидать и к чему готовиться. Возможно, ты бы что-то добавил в этот список, либо изменил его как-то, то вообще можешь писать смело в комментарии. Я прочитаю, и, возможно, именно твой список и попадет в новое видео.